23 червня відбулася щотижнева міська оперативна нарада, де звітували керівники підприємств і установ жовтих вод. Міський голова Василь Тарасенко, уважно заслухавши всі виступи, відзначив найважливіші моменти, на яких потрібно акцентувати увагу перш за все. Через численні звернення до міського голови з проханнями активізувати роботу у напрямку боротьби зі злочинністю та поширенням правопорушень як на території жовтих вод, так і у віддалених районах міста, Василь Тарасенко звернувся з дорученням до начальника міліції Володимира Гуменюка. Усилить роботи міліції, значить, наші жовтої сотні. усилить міліції роботи вартої. Много приходять на лікарні в частності значить, по шестой школі. значит на той неделе э, сняли пять э, секций забора и на этой неделе с пятницы на субботу сняли еще три секции забора пришли письма значит с, от жителей веселой ивановки о том что там раскурочены э, значит могилы вытащили швеллера и так далее и тому подобное значит, потом э, много нареканий было э, с, с этого самого значит кладбище у нас э, Кули кулиновка там то же самое, значит, орудуют наши черные металлисты, вытаскивают, это самое, вытаскивают швеллера, там грабят, разбивают могилы. То есть, в принципе, надо будет на это обратить внимание. И у вас есть хорошие подпоры, у вас есть э, Желтоводская сотня, у вас есть варта, Может быть, каким-то образом их туда к этому самому делу привлекать. Две информации зачитаю. Уважаемый Василий Вениаминович, вижу из репортажа, сколько всего на вас навалилось. Ставьте перед руководителями городского, городского хозяйства конкретные выполнимые и определенные во времени задачи. Спрашивайте, Превселюдно за их выполнение а более за невыполнение ваше слово должно быть законом понимаю что это не самое главное но первое проблема наркосбытчиков и самогоносбытчиков все их знают их адреса выложены активистами на наших городских сайтах но результата стыдливый ноль хотя решить все эти, хотя решить все это можно за неделю не будем себя обманывать. Эти люди, значит, эти люди крышуются милицией или иными влиятельными лицами. Так как, первое, платят за это, второе, являются информаторами милиции. Второе, то, что пришло на электронную почту. Недавно на оперативном совещании сообщалось, что криминальная ситуация в городе ухудшилась. Меня интересует такой вопрос, что дальше наша доблестная милиция вообще, знак вопроса. На сайте имеется мнение, еще при в прошлом руководстве города были опубликованы так называемые наркоманские точки, а также точки, где торгуют самогоном. В этом перечне что-то поменялось, знак вопроса. Также слышалось, что в городе снова работают залы с игровыми автоматами. Наведите в городе порядок, мы голосовали за вас, потому что верили, что вы сможете это сделать. А от себя что я еще могу сказать? Значит, Просмотрев материалы, последний раз последний раз. Милиция перед депутатами, перед громадой отчитывалась полтора года назад. Значит, должны быть отчеты ежегодно. На следующую сессию, 23 по моему, июля, то есть подготовьте, пожалуйста, отчет о работе отдела за последние полтора года. По точкам, по наркозбытчикам и по крышеванию милиции. Те заявители с просьбой обращаюсь, если смотрят телевидение, наверное, писали для того, на ваш адрес, чтобы вы озвучили это все. Просьба, придите, пожалуйста, в Желтоводский городской отдел и предоставьте эту информацию. Говорить это в общем о том, что все знают, все знают, и знают, кто крышует, придите, скажите. Есть службы, которые горячей линии не у мэра города, а в милиции если э, крышует работник милиции я сам скажите мне, сам рапорт напишу сам сообщу службе, чтобы этот человек не работал в органах внутренних дел э, по, я подготавливаюсь на сессии по Збитом наркоманії по сравніню з 2013 годом, 2014 тисячі чотирнадцятий год, нач давайте кактами будемо усилювати нашу роботу, нашу добрісне міліцію, приблікати варту. саме жовтої сотні. усилити. також мер звернувся з дорученнями і до керівників комунальних підприємств міста. Ви сказали те, що значить будуть жильці домов, котрих єсть щотчики. оплачивать вам. Посмотрите, пожалуйста, чтобы не получилось у нас так, что раньше заключали договора с частными компаниями, ну, допустим, платилась какая-то определенная сумма, чтобы при том, как вы будете сотрудничать с ними, чтобы эта сумма не увеличивалась. Розрахунки, экономические и экономические разрахунки, зрозуміло, что тут ну, я определенные проблемы. Но... Будемо працювати, будемо до Будемо ждати ваших розрахунків, потім будемо. У нас є поворот влево сюди на веселую Івановку. Там було у нас рішення установити знак грузовому движению. Запрещено. Жильці. Веселые Ивановки жалуются о том, что сказать, тяжелые фуры, Грант, Метизин, Инвеста, ездят по навигационным приборам GPRS, а приборы тут показывают маршрут движения как много короче, и, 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 кратчайший путь, и час транспорта просто едет через Веселую Ивановку, нежели ехать обычным маршрутом. Хорошо? Наприкінці оперативної наради міський голова подякував усім, хто взяв активну участь у суботнику, і зауважив тим, хто невідповідально поставився до своїх обов'язків у цьому питанні. Крім того, Василь Тарасенко довів до відома громади, що було зроблено, та які заходи проводяться і які питання вирішуються з часу вступу на посаду мера жовтих вод. Суздано чотири комісії. Значить, у нас значит, одна комісія працює по на… холодную воду и водоведведение. Я думаю, что сказать, к сессии, к концу недели, значит, комиссия закончит работать так. И, значит, вторая комиссия работает у нас по совхозу Желтореченском, работает довольно-таки успешно, что там ситуация очень тяжелая. Значит, по поставке холодной воды туда, значит, и по отведению стоков. Комиссия работает, уже, сказать, наработаны многие мероприятия. Еще две комиссии работают по хозяйственной деятельности двух наших коммунальных предприятий. Это Люксторг и это Чистое место. То же самое, значит, я думаю, что к концу недели какая-то информация уже будет о работе комиссий. То, что нам удалось за последние два года, нам удалось вовремя выплатить, то есть раньше не выплачивалось вовремя, а сейчас нам удалось вовремя выплатить, отпускные и другие значит, выплаты нашим работникам ГОРОНУ и, скажем так, преподавателям музыкальной школы. То есть мы не, не растянули во времени, а вовремя сказать, сделали эти платежи. Значит, по сфере ЖРО. Значит, начата установка знаков дорожных то что сказать и проговаривались значит на сегодняшний день несколько знаков установлено я думаю что до конца августа мы все эти знаки с вами установим Кроме того значит ведется работа по подбору краски и то же самое дню города мы сделаем разметку всех наших пешеходных переходов ну и по крайней мере осевой линии нашей улицы гагарина. Так же самое, значит, начали асфальтирование, хотя, сказать, не в том объеме, в котором бы хотелось, но на сегодняшний день у нас заасфальтировано 475 квадратных метров дорожного покрытия. Проводится все время, значит, санитарная обрезка деревьев. В частности, значит, по улице Ватутина, Значит, между, то есть, скажем так, дано задание, что сказать, по улице Ватутина э, в разрезе улиц Петровского 8 марта, значит, обрежутся у нас э, деревья, э, тополя там у нас стоят высокие. После этого подрядчик приедет, значит, э, сделает дорожное покрытие, то, то участка, то, того участка улицы, которая у нас закрыта. И э, я думаю, что к дню города мы полностью эту улицу э, сделаем свет, э, значит, э, сделаем освещение э, светодиодных фонарей. То есть э, то, что скажем так, я обещал, что мы будем. То есть своей предметной кампании, что сказать, две улицы в этом году сделать. Вот будем говорить, что Ватутина будет первая улица, и вторая улица будет улицей Гагарина. Частично на, на, на начата установка светодиодных э, фонарей наружное освещение. Значит, я думаю, то же самое к Дню города мы закончим выполнение этих работ. И э, значит, э, мы выезжали комиссионно на э, наш вот этот самый проспект Петровского. Значит, у нас от улицы Богуна до улицы Кропоткина освещения на проспекте нету. Значит, сейчас отдел железно-коммунального хозяйства занимается проектированием. Я думаю, что в этом году мы, нам удастся осветить и вторую часть нашего прекрасного бульвара Петровского. Значит, от улицы Богуна до улицы Кропоткина. 25 числа в Киеве состоится ежегодный день диалога э, Ассоциации городов Украины, э, значит, в, в делегации Днепропетровской области, значит, э, участвует и город Желтые воды. То есть я в, в среду буду в Киеве участвовать в этой делегации. Значит, ф, формат делегации, значит, формат э, диалога, значит, б, встреча будет с президентом Украины Порошенко, с премьер-министром премьер, с премьер -министром Яценюком, ну и другими Лицами. у нас будет возможность поучаствовать в всевозможных программах Евросоюза, в частности Польши, в частности Литвы, значит, в программах энергосбережения и в программах экологии. То есть я думаю, что эта работа будет успешная. О, що би сказати, проходять інформації, скажем так, дезінформації какої та непонятні от нашої організації, ВУЗ Лапи Хвіст представниками вже до нашого відома була доведена інформація, що офіційну закупівлю рушниць для відстрілу безпритульних собак та оплату послуг бригади з відлову собак з метою знищення. Такої інформації у нас не було. Да, на сесії розговор був, дана возможность вже приобрести значит, рушницю, но сказать, не для стрілу собак з метою знищення, а для того, щоб їх усипляти і далі занімати, щоб вот організація вуса Лапа хвіст, этим займалася. Зачем писати прокурору жовті сотні? значит, имеется мнение, зачем будоражить людей, если информация недостоверная. Но если вы не знаете информацию, придите, пожалуйста, значит, сюда в исполком, придите ко мне в кабинет, сядем, пообщаемся, есть службы, которые этим занимаются. Не надо в эфир выбрасывать то, что не имеет места, скажем так, и будоражить и жителей города, и всех и всех, всех остальных прочих. Это первый вопрос. Второй вопрос у меня к организации нашей, уважаемой желтой сотни. Так. Состоялась у нас, скажем так, акция протеста, да? Ну и принесли мне резолюцию значит, по этой акции протеста, под которой, значит, под которой подписалось 537 жителей города Желтой Воды. Я единственное просил, значит... Марка, значит, и это самое, чтобы Елена Ивановна Молок просмотрела. Потому что первая акция, которая была по повышению тарифов, ну, она, скажем, была в свое время как пустой выстрел, потому что были неправильно в свое время оформлены документы. Правильно? То есть акция состоялась, но документы до конца, до ума не доведены были. Значит, ну я попросил, чтобы сказать, просмотрели документы. Значит, но ну, и опять же сказать, опять же сказать, все, все о том же. Цього, значить, резолюція там мітингу протесту ДДТП міста Жовті води, та корупційних дій посадових осіб міста, які призвели до цього. Тарифи по висіленкаре є, а ми маємо корупційні дії, дії посадових осіб міста, які привезли до цього. Інтересний факт, інтересний вопрос. Далі, значить, ну, свої вимоги підтверждають 537 чоловік. Якщо дана резолюція представлена неправильно, скажімо так, ну мені, в принципі, жалко, не хотілося б тріпати е, добре ім'я 537 жовтоводців. Далі, вимагаємо посадових осіб міської, обласної, центральної влади відмінити рішення, які пов'язані з різким і несправедливим, опять же, корупційним. Далі, на нашу думку, повершення тарифів і ДТП. Значить, довідомо, було даним гражданам доведено, що не місцева, не обласна власть значить, не може відмінити ці тарифи. Тарифи, це НКРЕ. Тобто, єдине те, то, що ми з вами зробили. Ми здавали комісію, яка работать. По результатам роботи комісії. По результатам работы комиссии, значит, мы тогда, сказать, будем уже думать, как выходить на Анкаре и доказывать о том, что ребята, значит, было 18,55. Вот комиссия просмотрела, а комиссия вот просмотрела, у нас получается там 14 гривен, там или 12 гривен, или там 16 гривен. Значит, вот давайте возьмем эти, сказать, разрахунки до этого самого до вида комиссии. Далі, значить, і второй вопрос рішення цього, від міського голови міста Жовті Боти, зробити усе від себе залежне для унеможливлення застосування корупційних схем у процесі формування цін на комунальні послуги. Опять же, слово корупція ну, проходить красна нітю. Вроді би тут сатра до вечора ми щось робимо, займаємося токсною корупцією. Я завжди відкритий для всіх. Пожалуйста, є кабінет. зустрічаємося, спілкуємося, вирішуємо всі питання. Наостанок міський голова повідомив, що чергова сесія депутатів міської ради переноситься і відбудеться у п'ятницю, 27 червня, о 9 годині ранку.